Короче, вот мы и подошли к 7-му по счету альбому Адиля, который, соответственно, так и называется — 7. Сразу скажу насчет звучания и содержания. Лично я, услышал тот самый звук, после которого и начал слушать скрипа. Этот релиз, как и по смысловой нагрузке, так и по звуку, похож на Ouroboros. Конкретнее, на улицу 36. Только здесь Адиль уже как будто заебался. Он не выступает в роли рассказчика или же в роли кента, который наставляет тебя на путь истинный. Он тыкает тебя твоим же лицом в твое же дерьмо. Да, и говорит, что это ты насрал. Убери, браток. Чё,